Торт Наполеон. Рецептов приготовления этого торта в интернете можно найти множество, и у каждого есть своя история. Однако самый вкусный и самый дорогой торт – это тот торт, рецепт которого передавался из поколения в поколение в семье. Это тот рецепт, который переписывался у подружки из кулинарной книги. Это тот рецепт, который проверен годами. Вот и в моей семье есть тоже такой рецепт, которым я сегодня хочу с вами поделиться. Итак, нам нужна мука 3 стакана, полстакана молока, пачка масла сливочного, 1 яйцо, сода немножко, уксуса. Это для теста. Муку надо нам порубить вместе с маслом ножом. Масло вот так вот ломаем на кусочки. Можно слегка подтаявшее. Вот. Режем. И перемешиваем. То есть так рубим. Можно все это делать на столе. Пересыпаем на стол, потому что в миске неудобно. Берем ножик и рубим. Дальше я перехожу на замес руками, потому что я чувствую так каждый комочек масла и перемешиваю его с мукой. Кто-то любит ножом все это делать, но у меня это хорошо получается руками. Итак, мука подготовленная, вот она получается такая вот жирненькая. Теперь делаем маленькую ямку. Вот так вот. Сюда разбиваем 1 яйцо. Немножко прикроем. Дальше соду погасим уксусом. Достаточно. Немного подмешаю. И добавлю еще молоко. Но молоко я буду добавлять в процессе приготовления теста, чтобы не переборщить немного с ним. Поэтому я так немножко налью и замешиваю. Должно получиться такое эластичное тесто. Вот я смотрю, мне еще молока надо. Поэтому еще добавим. Получается такое мягкое, эластичное тесто, которое уже прекрасно отлепляется от рук. То есть не прилипает к ним. Все, тесто готово. Теперь мы берем миску большую и делим тесто на несколько частей. То есть может быть это 10 шариков, 15, 20. Все это будут наши слои потом в тортике. Поэтому я беру вот такие вот шарики и складываю их в миску. Все, последний. У меня получилось таких вот 20 теннисных шариков. То есть в торте будет 20 слоев. Теперь накрываем крышкой и убираем тесто в холод на час. Готовим заварной крем. Нам понадобится литр молока, сахар 400-500 грамм, крахмал 2 столовые ложки, 1 яйцо. Все. Берем молоко, переливаем в кастрюльку. Так, немного я оставлю. Теперь сахар. Включаем нагрев и кипятим. Теперь в отдельный
отдельной емкости мы перемешиваем крахмал 2 столовые ложки с молоком. Так что получилось такое крахмальное молочко. Сюда же разбиваем яйцо. И все перемешиваем. И ждем, когда у нас закипит молоко и растворится весь сахар. Сахар полностью растворился. Теперь можем добавлять крахмальное молочко. Еще раз его перемешиваем. И постепенно льем струйкой и мешаем. Варим крем, помешивая до загустения, до кипения где-то. Все, крем готов. Если он у вас получается жидковатый, вы можете добавить еще столовую ложечку крахмала, только разведенный предварительно в воде или в молоке. Так, отключаем нагрев и оставляем крем остывать. Займемся тестом. Оно уже постояло в холоде. Получаются такие тверденькие шарики. Теперь будем их раскатывать. Немножко присыплю стол мукой. И раскатываем тесто толщиной с лист бумаги. Оно должно быть такое прозрачное, тоненькое-тоненькое. Теперь при помощи скалочки переносим этот листик на противень. И ставим разогретую до 200 градусов духовку выпекаться до золотистого цвета. Это буквально минут 5. И занимаемся сразу же следующим слоем. Один корж готов. Достаем, пока он еще горячий, делаем форму. Отрезаем. Я делаю это при помощи крышки. Все лишнее срезаю. Крошки пойдут на присыпку. Перекладываем. И можно сразу же поливать сверху кремом. Вот так вот обильно. Так, крошки надо собрать, переложить их, а сюда мы положим новый корж. Следующий. Также обрезаем краешки при помощи крышки. Выкладываем его поверх первого. И сверху крем. Последний корж смазываем кремом. Все. И сверху посыпаем крошкой. Крошка та, которую мы срезали с коржей. Ее вот так вот разминаем рукой. Посыпаем. Густо ей на все края. Так, я думаю, достаточно. Вот так вот. Теперь
торт нужно поставить под пресс. Поэтому я беру такую широкую крышку. Она как раз по диаметру совпадает. Тортиком. Придавливаю. А сверху устанавливаю миску с водой. То есть какой-то груз. И вот в таком положении торт оставляем на ночь, чтобы он осел и стал плотный. Торт настоялся, осел. Теперь нам надо выровнять вот этот край. Поэтому берем нож и начинаем немножечко вот так вот с краешка срезать. Получается вот такой вот ровненький краешек. Теперь на края торта наносим крем. Для того, чтобы можно было потом сюда оставшуюся вот у нас крошка, ее сюда тоже нанести. Теперь прилепляем к крему крошку. Мой Наполеон готов. Форма у него может быть разная, как треугольная, квадратная, так и круглая, как у меня. Я такой больше люблю. Готовьте с удовольствием и приятного аппетита!